Что побито? Только что у нас прилетела ракета. Без истерики, тетя Таня. Да не на истерике. Без истерики. Так я слышала выстрел. Ракета там. Ракета прилетела. С таким свистом. Вон, глянь. Вон, где она упала. Видишь, дым. Это осколки в доме падали на дом. И свист хороший был. Свист в доме слышно. В огороде упала, он там за двором. Ну, дым, глянь.